Сегодня мы расскажем про костер в яме или полинезийский костер, есть еще название. Названий еще какие-то встречались в литературе. Собственно, дело не в названии, дело в принципе. Как понятно из названия, костер в яме разводится в яме, которую перед этим необходимо предварительно выкопать, или в какое-то естественное, может быть, углубление где-то встретится. Зачем такой костер нужен? Самое главное предназначение данного костра – это если вам приходится его разводить при сильном ветре. Он позволяет сэкономить некоторое количество древесины и более эффективно расходовать тепло именно на приготовление пищи, кипячение воды и так далее. Нам потребуется яма, чтобы использовать этот костер. И крайне желательно сделать канавку для поступления свежего воздуха. Потому что если просто разводить в яме, то горение будет не очень эффективное, не очень хорошее за счет того, что будет дефицит кислорода внизу. Поэтому надо сделать канавку на глубину дна той ямы, которая выкопана. Можно чуть поменьше глубины. Ширина тут не очень играют большую роль, то есть достаточно какой-то минимальной ширины этой канавки. Соответственно, сейчас мы канавку такую сделаем. Канавку можно делать, то есть не обязательно делать какую-то длинную, что-то. Главное, обеспечить, чтобы там, где канавка соединяется с ямой, где будем жечь костер, то есть уровень был одинаковый, а дальше по возрастающей можно, чтобы она как-то постепенно поднималась и уже выходила на уровень земли. Мы подготовили некую такую канавку, то есть длина ее большого значения не имеет, не играет роли большой. То есть главное, чтобы у нас было место, куда сможет поступать воздух. Теперь надо сделать растопку, приготовить. В качестве растопки будем использовать бересту. Я надрал бересты с гнилого, трухлявого березового бревна, который валялся на земле, чуть-чуть срезал с живого дерева и заготовил из сухостойного бревна, расколол бревно, наделал чурочек. И чтобы сначала разгорелось, сделаем так называемое огненное перо. Это когда ножом срезаются щепки и делаются такие в виде пера засечки. Они очень хорошо разгораются, можно даже, если нет под руками, или в местности, где вы находитесь, если нет березовых берез, чтобы надрать бересту или какой-то другой хорошей растопки, то можно использовать просто наструганные щепки, и они очень хорошо разгораются даже от спичек, без всяких без бумаги. Сначала используем эти наши огненные перья, щепки, которые мы настрогали, а потом уже начинаем подкладывать сначала тоненькие палочки, чурочки, которые были наколоты, заранее заготовлены. Существует еще такая рекомендация, что края ямы можно выложить дровами, если они не очень сухие у вас, не было сухих дров, может быть, какие-то валежник вы использовали, или наружная часть древесины влажная. То есть можно по краям ямы их разложить
они будут подсыхать, постепенно их можно будет использовать. Или они уже сами загорятся, начнут гореть, просто их потом сдвинуть в центр костра. Вот. То есть вот мы сейчас как раз с наружной частью полена, которая влажная, прям чувствуется руками, мы их снаружи разложим, а сухие части, вот изнутри, которые полежков расколотые, мы как бы подкладываем, чтобы горели. Вот прошло около 15-20 минут, то есть костер, первые палочки, которые мы бросили туда, прогорают, уже угли образовались внизу. Над костром вот сильный жар, то есть руку держать сложно, то есть уже в этот момент можно подвешивать над костром котелок. Любым способом, у нас есть ролик про эти способы подвеса разнообразные. И кипятить воду, готовить пищу. Вот, значит, боковые, те чурки, которые были влажные, по краям лежали, вот видно, что они обуглились, то есть начинают гореть, их можно положить в середину костра. То есть, если нам надо более интенсивное какое-то горение, можно оставить так, то есть они будут постепенно прогорать, опускаться туда на дно и образовывать какие-то угли. Еще как бы откуда, вот для чего применялся раньше, ну и сейчас можно применять по необходимости костер именно в яме, это для скрытности. Когда вы не хотите, чтобы ваше место стоянки, ваш костер издалека было видно, ночью особенно, то если развести именно в яме костер, то есть огонь издалека, то есть сбоку не будет видно. Ну, главное, конечно, не разводить пионерский костер, чтобы огонь горел высоко, а вот такой вот небольшой костерчик, то есть вы сможете согреть пищу, приготовить, согреть воду. Основное, конечно, применение это при сильном ветре, когда, если делать традиционным способом костер на ровной земле, потребуется гораздо больше времени или гораздо больше дров, чем вот в такой конструкции костра, когда в ямке, то есть весь жар идет вверх. Если установить котелок, или можно прямо туда котелок поставить какой-то, вполне можно приготовить даже на ветру достаточно быстро.